Дед Мороз обычно Новый год дарит подарки, правильно? Да. Но не просто так. Да. Что нужно сделать для этого? Стишок рассказать, хорошо себя вести. Так. И еще что? Самое главное? Написать письмо. Так. Письмо вы писали? Еще что главное? И сказать спасибо, когда этот. Так, да. А я вас жду. Я сегодня с подарками пришел. Ага. Вы, чувствую, хотите получить подарок? Ну, наверное, да. Но не просто так. Угу. Мы сейчас должны будем станцевать, спеть песню или рассказать стихотворение. Здравствуй, Дедушка Мороз, борода из ваты. Ты нам подарочки принес. Желаю, Дед Мороз, чтобы все жили, граждане города, счастливо в новом году, чтобы не болели, родители были живы, дети тоже хорошо жили, внучата подрастали. Ёлочке холодно зимой, из лесу ёлочку взяли мы домой. Из лесу ёлочку взяли мы домой. Жусы повесили, встали в хоровод. Весело-весело встретим Новый год. Что ты сейчас сказала Деду Морозу? Можно ли получить новогодний подарок заранее? Можно. Спасибо. Но не просто так. Она его не поднимает и, не сводя с него очей, от жадных уст не отнимает бесчувственной руки своей. О чем теперь ее мечтание? Проходит долгое молчание, и тихо, наконец, она. Довольно, встаньте, я должна вам объясниться откровенно. Онегин, помните ли тот час, когда в саду в аллее нас судьба свела? И так смиренно урок ваш выслушала я. Сегодня очередь моя. Онегин, я тогда моложе, я лучше, кажется, была. Я любила вас. И что же? Что в сердце вашем я нашла? Расскажи, Снегурочка, где была? А расскажи, красавица, как дела? За тобою бегала Дед Мороз, пролила немалая горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз. Нет, Дед Мороз. Нет, Дед Мороз. Нет, Дед Мороз, погоди. Что, Дедушка Мороз, борода из ваты, ты подарки нам принес? Конечно. Борода из ваты. Вот. А подарок настоящий. Какой ответ? Одну суровость. Не правда ли? Вам была не новость, смиренной девочке любовь. А нынче, боже, стынет кровь, как только вспомню взгляд холодный и эту проповедь. Но вас я не виню. То страшный час... точно дедушке рассказываешь? Ну да. Ты куда-то смотришь? Ну да. Да. А можно еще рассказывать? Как вели себя в этот год? Вели хорошо. Жили тоже хорошо. Работаем. Внуков растим. Значит, пришло время... Для подарков. Да. Но не просто так. Давайте станцуем или споем. Ой-ой-ой, ни танцевать, ни петь мы не можем. Тогда давайте стихотворение какое-нибудь. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. И зной, и летом сольная, зеленая была. Мы старые уже кое-как ходим. Вот мешок здоровья подарили бы, вот хорошо бы было. Подарим. Обязательно подарим. Ждите на Новый год. Маленькой елочке холодно зимой, из лесу взяли елочку домой. Пусы одели и встали в хоровод. Весело-весело встретим Новый год. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Здравствуй, Дедушка Мороз, борода из ваты. Подарки всем принес. Всем, конечно, не вопрос. Каб не была зимы города? В городах и селах. Кабы не было зимы. В городах и селах. Кабы не было зимы. Не знаю. В городах и селах. Кабы не было зимы. В городах и селах. Кабы не было зимы. В городах и селах. Там в заснеженной избушке живет зимушка зима. Живет, поживает. И добра наживает. Скучает, скучает, ждет Новый год, побыстрее приходи. Тебя как зовут? Дима. Дима? Да. Дима, ты хорошо себя вел в этом году? Да. Дедушке писал? Да. Что просил? Ну не говори, дедушка знает. Кабы не было зимы в городах и селах. Кабы не было зимы в городах и селах. Какие добрые дела ты делал в этом году? Помогала кошкам, собакам. Угу.
Хорошо училась, вела себя хорошо. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над обетом. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Ты сейчас начала про дуб говорить, это ты с Новым годом. Про дуб начала говорить, это на дедушку намекала? Да. Потому что он старенький. Нет, не старенький. В самом расцвете сил. Да. За тебе вот это вот, за стишочек. Ой, спасибо большое. А это тебе за комплимент дедушке. Ой, спасибо большое. С наступающим. Большое. Эх, мороз, мороз, не морозь меня. Не морозь меня, моего коня. И уносят меня звенящую светлую даль. Три белых коня, январь, декабрь, январь, февраль. Вагоны, игрушки, свежие хлопушки вдвоем. А веселые дружки вот перевернули дом. Загрели веселый хоровод, да чего смешной весной народ. И не видно, что все пройдет казачным сном. Все, супер.